Итак, мотор я снял. Номерок перепишу себе на всякий случай, не знаю, это он. Или вот тут где-то надо поискать. Тут внутри все сухо. Читал, что у некоторых может быть, когда сам поршень пропускает тормозную жидкость, она вытекает сюда вовнутрь, и тогда клинит все, весь механизм. Здесь вроде на этом этапе все сухо. Сам шток немножко шатается. Вот здесь я вижу, что вот тут можно напшакать жидкости, и вот по вот этому внутреннему кругу. Так, плохо фокусируется. Вот здесь вот этот диск вращается. Машину на ручник сейчас не ставил, то есть он должен быть свободно. Он свободно вышел, в теории должен свободно войти. Здесь я намажу жидкости вот этой смазочки и чуть-чуть попробую прокрутить и положу его вот так, пусть он полежит какое-то время, пока буду чистить посадочное место.